Всем привет в квадрате. Вы смотрите Кубика. Кубика. Кто это, черт возьми? В общем, я обычно не снимаю свои геймплеи. Я недавно пересмотрел старое видео Валеры, Винди, Вульфыча и тому подобное, и словил очень большую ностальгию по данной игре. И подумал, а чем я хуже? Я же могу поиграть в выбледок. А потом снять об этом видео, выложить и опозорить свою семью. Я Куби. Добро пожаловать в Выбледок. Это песочница, в которой ты можешь выращивать своих маленьких мутированных питомцев. Давай-ка пройдемся по простым концептам перед тем, как вы начнете играть. Сначала получите свою собаку, с которой вы можете играть. Так, погоди-ка. Ну хорошо. Мою собаку зовут Майкл. Потому что скоро начнется май. Рождение – тяжкий труд, после которого хочется есть. Поставьте кормушку для своего питомца. Слушай, а тебе тут не тесно? Видимо, тесно. Отлично, ваш песик будет пытаться питаться самостоятельно. Если нажать на корм, можно скомандировать. Можно скомандовать собаке съесть то, что вы ей предложите. Кормите собаку. Что ж ты чихаешь-то? Будь здоров. Ешь. Ой, извини. Ты куда? Вот еда лежит. Будь здоров. А, нет, ему самому надо. А это кто есть будет? Кажется, ваш песик готов окуклиться. Видите, песику окуклиться. Будь здоров. А? Окукливание завершено. Майкл. А, он просто увеличился в размерах. Размер носа уменьшился. Ну ладно. Ну, это биология. Не-не-не-не-не, стой! Не ешь! Стой, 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 стой. Тихо. В нем сидела собака. Нет, ладно, не ешь. Будь здоров. Вы видите из яйца собаку. Кушать хочешь? Будь здоров. Я сел. Картина бомба. Ешь. Что-то у нас... Не-не-не-не-не, нет. Тихо. Не сиди. Не сиди, извини. Не сиди на нем. Что тут еще можно сказать? Еда? Очистить. Почему еда? Ё-моё. Он обосрался и, видимо, очень сильно этому обрадовался. Мою собаку зовут... Это не отсылка. Вот и все принципы, которые вам следует знать. Остальное выяснится по ходу игры. Играйте, получайте удовольствие. Не, ну Майкл вообще прям... Он, видимо, очень долго в себе эту штуку держал. Ильям, чё ты как? Просто сидят и любят друг друга. Не, ну... Майкл хорош. Окей, Майкл перестал рейвить. И стремительно идет к Вильяму. Черт, я его отвлек. Будь здоров. О, он ест, он ест, он ест, он ест. Нет, он не ест. Майкл, что ты творишь? Мне кажется, Вильям немножечко солнечный у нас. Что? О! Майкл копает, все. О, как!
Питательная гранула дала тебе способность копать? Слушай, Вильям, может ты тоже копать будешь? Опять ты копаешь. А это чё? Грязь. Грязевая площадка. Небольшой участок земли, разрытый и очищенный собакой. О! Ты выкопал грязь. Так, окей, Майкл у нас что-то делать начал, наконец-то. То есть он сначала обосрался, потом порейвил, а потом начал копать. А Вильям, он просто любит. Вильям сейчас съест свою первую питательную гранулу. Я не понимаю, что с ними не так. Они просто как бы... Они просто взяли еду. Будь здоров. И все. Куда ты идешь? О! Майкл? Собачье яйцо. Так вы ж есть хотите. Скушай хоть что-нибудь уже. Блин, падла сраная. Молодец. Люблю тебя. Не обращай внимания. Ё-моё. Смотрите, как он изменился. Майкл работяга, он просто... Он просто... Он просто срет, рейвит и копает. Это весь его смысл жизни. А Вильям, он самовлюбленный пес. Давай ты будешь у нас. Он выглядит как... Ё-моё. Будь здоров. Хватит чихать! Вильям. Покушай. Я прямо перед твоей мордой. Кушай, падла. Нет! Майкл, а ну отдай! Вильям, если хочешь жить, ешь. Вот именно картошку хочешь, да? Я тебе даю полезную еду. Наконец-то. И картошку поешь. Заслужил, давай, кушай. Господи боже, ты прямо как я, ешь ничего. А не надо быть как я, надо... Съешь. Майкл, ты реально любишь только чем-то срать. И копать. Ты даже не копаешь, ты теперь просто срешь. Вильям спит. Эй-эй-эй, не нюхай. Давай-ка яркий посадим. Эй-эй-эй! Стив, а ну отвали! Майкл у нас тут авторитет, вообще-то. Он у нас тут... Единственный, хоть что-то... Единственный, кто хоть что-то делает. Ну, не сейчас, но потом. Укусит, да? Стив! Стив, ты неугомонный? Стив, хватит кусать своего любимого брата Майкла. Ой, извини. Живой? Живой. Стив просто, он бунтарь, он просто, он ест, он хочет, его смысл жизни это съесть Майкла. Опять он идет за ним. А Вильям тебе как? Вильяма скушаешь? А, нет, Вильям обороняется. Просто три брата дебила. Один срет всем подряд, второй ест всех подряд, а третий... Да, Стив, хватит! Стив, я клянусь богом. О, май. Вильям просто хочет их тусу, но его просто отпнули. Пацаны, вы что делаете? Я буду смотреть за Вильямом, пока эти двое... Опа! Вильям съел картошку! Вильям, отстань от брата Стива. От сестры Стива. Я думаю, пора вам, ребята, узнать, как появляются дети. Стив и Майкл. Вы каноничны
Потому что Стив выбрал Майкла, а Майкл не сопротивлялся. Так что давайте. Ну-ка. Появляется огромное ацтекское стимпанковское существо в огромной белой пустоте. Отсылка. Так, ну-ка. Ё-моё. Я ж надеюсь, они живыми останутся после этого. Ё-моё. Ну, определенно. Руслан. Но он начинает денсить. Он флексит. Очень хорошее приветствие, Майкл. Это просто денсит и любит себя. Вот Руслан тут самый человый, наверное. Очень ты, кстати говоря, это... Такой общительный. И человый, блин, посмотрите на него. Я просто люблю, что они тут что-то разбираются у автомата, а Руслан просто... Не, Руслан тут просто самый человый, он просто ничего не делает, но при этом... Опа! Молодец, Майкл. Продолжай в том же духе. О. Ты посерел? Опа. Все, ну Стив начинает оправдывать свое имя и начинает копать. Причем копать довольно усердно. Теперь Майклу нечего делать. Ну, короче, ладно, Руслан. Красава. Ты теперь... Тебе не нравится, когда тебя гладят? Руслан... Руслан вообще нифига не человый. Он единственный, кто ненавидит, когда его гладят. Ненавидишь? Блин. Иронично, что Вильям стал фиолетовым, кстати говоря. Опа! Вильям, ты умеешь копать! Вильям! Ты мой хороший! Руслан громко любит пошуметь, не любит все эти телячьи нежности. Совершенно не думает о чувствах других собак. Стив. Спокойная, умеет наладить хорошие отношения с другими собаками. Да я видел, как ты там с Майклом налаживал хорошие отношения. Энергичная, энергия бьет током. Ну ладно, давайте игрушку сюда положим. Они начали внезапно копать. Они начали хоть что-то делать. Опа. Майкл пионер в поеданию буррито. Руслан начал денсить. И сразу за кокон полез. Ну, молодец. Копает. Съел кокон и начал флексить просто. Со Стивом. И с Майклом. У них эпидемия флекса. Ты позеленел? Цвет... Блин, мне так интересно наблюдать за этим, однако. За перекатами Руслана или за флексом Вильяма, который подустал немного. За строительной страстью Стива и Майклом. Стив возле шеста! Майкл! Ты обязан посмотреть на это. Смотри, какой красивый Стив. Он что-то не заинтересован. Ну, Стив, зато ты можешь быть уверен, что ему главное не твои обаятельные голубые лапы или черные уши,
а тот кто-то есть. Стив стареет, она еще поживет, но времени у нее осталось мало. Вы хотите переместить мне камеру? В смысле? Стив, ты что, умирать собрался? Не надо. Предотвратить это никак нельзя, да, я так понял. Майкл впал в кому, видимо. А, нет. С добрым утром. Майкл напоследок решил родить капсулу. Майкл, это твой сын! А ну, отвали от него. Стив начал играть со своим горячим дружком. Хотя ему вроде бы для этого нужен Майкл, но ладно уж. Да, Майкл, хватит есть своего сына! Собака Стив прожила долгую насыщенную жизнь, но теперь настало время прощаться. Вы хотите переспеть ней камеру? Стив, живи! Вильям, окукливайся быстрее! Живи! Нет! Стив! Нет! Окукливайте. Он разделился. Руслан! А ну-ка брось, это остатки твоего отца. Уничтожить. Стив. Загадочный шарик, который есть внутри каждой собаки. Увековечить. Покойся с миром, дружок.